Привет, друзья, всем! Вы на канале Лада Гранта 35. Немножко я пропал. Кто знает, тот знает, что я немножко выпилился, так скажем. Вот. Если потом будет у меня желание, я расскажу, что там происходило. Но пока что нет особого желания. Хотел передать привет сыну. Леш, я тебя люблю. Не всегда получается так, что мы видимся часто. Вот. Такой вот я. Вот. Такая история. Немножко сейчас, это о грустном, немножко сейчас получше. Хотя и канал, и сам я нахожусь в том месте, о котором все говорят, но не знают, немногие знают в каком, знаете. Вот. А сегодня ломаем, точнее она уже сломалась, вот такую вот Гранту Hollywoodback. Сейчас посмотрим, что написано. На стеклах написано 16-й год, 16-го года. Что-то у нее бринчит, что-то стучит, звон металлический. Вот что бы вы делали, если у вас что-то забрякает с машиной, к примеру, да? Что бы вы такое сделали? Для начала визуально можно просто посмотреть, прикручены ли колеса, проверить гайки, вообще все ли нормально, все ли на месте. Ничего ли нет, никаких посторонних предметов, не торчит ли с колес. Ну, как говорится, визуальный обход, который любой водитель должен делать перед выездом из гаража. Что у него колеса на месте, как бы основные жидкости на месте. Открываем капот, ручка капота вот находится вот здесь сбоку у водительской двери. Слегка ее дергаем до характерного щелчка, не надо выдергивать трос. Подсовываем руку под капот, там есть такая защелочка, вот такая вот, так она выглядит. Ее отводим в бок на дрестайлах. И капот аккуратно ставим вот на вот эту палочку. Брякающие резкие звуки, это стойки могут быть. Могут быть звенящие звуки от рулевой рейки. Рулевая рейка находится вот здесь. Ее можно просунуть руку. Видите, вот ее беру. И ее можно вот так подергать. Если она не болтается, значит это не она. Стойки, как правило, проверяются тем, что качаешь. И смотришь немножко, как на стаканы. Это вот элементарно. Есть немножко поскрипывания. Также можно завести, проехать, покрутить рулем. Если при том, как вы трогаетесь, даете газу на вывернутых колесах, какие-то щелчки, это шрузы полетели. Ну, их видно, они там рвутся пыльники. И, соответственно, они уже выходят из строя, потому что туда попадает песок и нет смазки. Визуально то, что я вижу на машине, это вот эта трещина на шланге, соответственно, идет подсос воздуха и неправильно считается воздух, соответственно, это может быть причиной повышенного расхода топлива. По двигателю, по подушкам так толком тоже не поймете, эта вибрация будет, когда заводите. В данном случае надо немножко ополоснуть автомобиль, чтобы он был почище, чтобы приятнее было работать. И надо загонять его на яму или на подъемник и смотреть уже снизу. Возможно, что-то снизу отвалилось. Как бы вас сильно не трясти. Загнал машину в гараж. Решил пока не мыть. Поливают огород там у меня. Ну, сейчас выйду, ополосну. Вот вместе с вами сейчас посмотрим. Но даже не залезая под машину, могу сказать, что брякать. Сейчас свету включим. Брякать. У меня там бардак, надо разбираться. Брякать под машиной, под Грантой, вообще, в принципе, наверное, может металлическим звоном. Это теплоэкран, он находится под глушителем. Возможно, может брякать глушитель металлическим звоном, либо защита. Вот что-то из этого трех и сломано на этой машине. Это 100%. Ой, темно в яме. Темно, что-то стартер мигает, не хочет стартовать. Ага, сходу видно.
Вот крепление защиты. Крепление защиты. Вот так оно должно быть. Вот так оно находится. То есть оно болтается. Соответственно, надо поджать, либо просверлить на болт, либо сваркой. Но если будете варить, отсоединяйте аккумулятор, потому что можно накрыть электронику. Плюс еще техника безопасности, чтобы тут ничего не загорелись, никакие резинки. Ну, в принципе, тут можно приварить, но я сварщик такой себе. Не часто варю. Во, свет замигал. Не часто варю, поэтому лучше я прикручу на болт. Возьму какую-нибудь 8-ерочку. И это будет надежно и никуда не денется. Вот и вся, в принципе, и проблема. Ну, как бы люди пугаются, что что-то брякают. А дело-то такое вообще копеечное. Ну, соответственно, раз уже знакомый попросил посмотреть машину, куда-то он поедет, посмотрю ступицы, приводы, шаровые, заодно все проверю. Как смотреть шаровые? Монтировочкой тихонечко пошатываем также. Конечно, на вывешенной, когда машина на подъемнике, то есть у вас, ну, поднята, покачать это все дело проще. Тут надо будет уже домкратить. И вот так вот потихоньку занимаемся. Все просто. Элементарные небольшие знания техники автомобиля, и вы как бы будете безопасно передвигаться на машине. Делаем дальше, покажу результат. Сверона 8, стоимость примерно рублей 300. Спокойно просверлил защиту, то есть вот, ну, она миллиметра 3, наверное, толщиной. И закрутил. Сейчас покажу, что получилось. Ну вот просто отверстие, гаечка, сама контур, самая простая. Особой тут жесткости не надо, так как идет 4 точки крепления, и оно играть все равно уже никуда не будет. То есть как его не шатай, оно не болтается. Вот, в принципе, и все. Для эстетики можно немножко подровнять болгарочкой или чем-нибудь. Будет это все одноразово, ну, то есть уже потом не навернете. Но если, допустим, подзакиснет гайка, это можно будет скинуть быстрее, нежели сварку. Также подогнул, подровнял, то есть крепление, чтобы оно было более-менее одинаково, что то, что это, то есть, чтобы там ничего не задевало. Посмотрел, и вот так вот. Вот, в общем, такая простая проблема. А звон был такой, как будто били в колокол. Руки в карманы, держим самое главное, чтобы не украли. Это как обычно. Ладно, достану. В общем, по гарантии, что хотел сказать. Короче, смысл такой, что по аккумулятору проблема. Первая банка получила удар хороший, у меня такой, что она сливает теперь все на патрубки, сливает под машину. То есть, грубо говоря, вот она трещина. Вот она пошла, треснула. Вот она треснула и пошла. И, соответственно, банка слилась, банка сухая. Может замкнуть в любой момент. Сам такой аккумулятор на Озоне стоит 8. Если простой аналог, то где-то около 5-6 тысяч. Особо не просил донатов, но если у кого-то есть какая-то возможность, ссылочка будет в описании, поможете, мне будет очень приятно. И также я много полезных вещей еще сделаю. Ситуация такая, что, ну, как бы с финансами немножко туговато, и поэтому получается вот так вот просить. Извините, конечно, что так получается, что вот так вот попросил. Ну, еще немножко скажу по поводу рекламодателей. Если предлагаете на рекламу какой-то товар, если он очередное, ну, как бы, очевидно, такое, ну, ерунда полная, или говно, по-русски говоря, да, то не хочу я обманывать своих подписчиков и как бы рекламировать всякую фигню, и поэтому сразу говорю нет. А так, обращение, почта, все есть в шапке канала, в описании и так далее. В общем, всем пока, увидимся. Давайте, ребят, держитесь.